Я мене звати Валерія Рибак, і я хочу вам розказати, як народжувалась група громадського спостереження ОЗОН. Перш за все, точкою відправлення було те, що ми хотіли підготувати професійних спостерігачів за мирними зібраннями, які б незалежно оцінювали дві сторони. Це учасники мирних зібрань і правоохоронні органи. Тому ми направили свої зусилля на те, щоб знайти молодих активістів, які вже знайомі з мирними зібраннями, які вже приймали участь у подібних е діях, і е відгукнулися 80 чоловік з всієї України, з яких ми вибрали е перших найнестойніших. Це було 25 чоловік, які отримали е перші завдання. Е навчання дистанційні, згідно яких ми змогли оцінити взагалі рівень підготовки і професійність, і вже з цих людей сформувалася перша група для навчання, яка пройшла навчання протягом трьох днів з експертами, які надали необхідні знання для того, щоб повністю якісно здійснювати моніторинг. І... Хочу вас привітати з тим, що за результатами вже були проведені перші спостереження. Це були одні з завдань, які необхідні були для того, щоб опрацювати їх на практиці. Ось і як відбувалось навчання, я передаю слово Олегу Мартиненко, як головному експерту проекту. Дякую. Ну, вкратце я скажу, что почему Валерия не удержалась от смеха, потому что проверка домашнего задания, в общем-то, стоила нам а, многих нервных клеток потерянных, а, <coughs> в силу того, что наши участники, даже а, тщательно отобраны, имели совершенно разное представление о том, а, как должна действовать милиция или органы внутренних дел в ситуации мирных либо немерных собраний. И, естественно, тогда, когда мы начали а, подготовить а, обучающую программу для семинара, то, э, с учетом этого, мы пригласили многих специалистов, в том числе и из офиса уполномоченного по правам человека, и э, Институт Республика как одной из э, профильных организаций, которая занимается этой тематикой, и э, Ассоциация украинских мониторов соблюдения прав человека, и даже привлекли пару практических сотрудников милиции. Продолжу подставки, но для того, чтобы они рассказали о специфике медиации. И в процессе учебного семинара самым главным было донести до участников то, что существует не только две стороны процесса в мирных акциях как органы внутренних дел и тех, кто приходит на эту акцию, как и э, тех, кто стоит за этой акцией. Как правило, это судебные органы, чьи решения органы внутренних дел обязаны выполнять. Независимо от того, какого они качества, насколько они признаются гражданским сообществом легитимным, эти судебные решения, э, милиция здесь остается заложником, потому что она должна просто выполнять то, что она должна делать. И на этом фоне разгорается э, большинство конфликтов в ситуации противоборства, когда <coughs> группы участников, что недовольны действием со сотрудников милиции. Нужно было рассказать нашим участникам о том, во-первых, как правильно оценивать действия сотрудников милиции. Для этого нужно было рассказать, как они в принципе готовы действовать. То есть освещались вопросы общей тактики охраны общественного порядка в условиях мирных собраний и даже, если необходимо, то и массовых беспорядков. Здесь вы на мелькающих картинках сзади вы видите те кадры, которые были использованы во время презентации и участников приходилось даже посвящать в то, какие, собственно, имеются у нас подразделения органов внутренних дел, в том числе специального назначения, как внутри внутренних войск, такие как рота боевых пловцов, которые у нас, оказывается, в Украине тоже есть. Поэтому, если вы на Крещатике из канализационного люка увидите вдруг человека в подводной маске, знайте, что это, возможно, будет спецназ. Но это я шучу. В любом случае, такое многообразие всех подразделений, это действительно тоже э, должно было входить в обучение наших э, наблюдателей, потому что э, человек, э, который стоит и оценивает действия сотрудников, должен фиксировать, из какой ни области какое-то подразделение, сколько там машин, сколько человек, э, где группа наблюдения, где группа управления, кто ответственный, и это все заносить в нашу анкету.